Как ты потрапил до Довисько, чи было це свідомое решение, чи можливо просто сбег обставин? Я уже много раз рассказывал про это. Как я попал до Довисько, это был 14 год май месяц. Я не хотел стоять в стороне, как бы, и Петр Алексеевич, тогда президент, сказал, что АТО не может длиться месяцами. Я думал, как-то помочь нашей стране и поехать на неделю. Да? Тогда он говорил неделями должно разлииться то на войну скажем так вот. и так получилось что война вот этот который не может быть месяцами уже 11 лет займасся, работа логистов? Ага, это совсем меньшая профессия, да, абсолютно да, да, цивильная. Да, да, да. Ну, я не был военным человеком, ну как не был военным человеком, у меня была срочная служба, но в то время, ну все знают, что, что такое срочная служба в нашей стране, это 2005 год, 2004 год, то есть стрельнул там на полигоне три патрона, и все, вот это вся служба, вот. Ну и как-то за месяц научился до выезда на Донбасс, ну минимально научился держать оружие в руках, стрелять. И там уже в ходе войны уже учились.